Стою на объекте, участок в Сосновом Бору. Вот такой красивый дом у нас здесь построен. И не пойму, какие-то звуки, стуки, тык-тык-тык-тык-тык. Все просмотрел, ничего не видел. А это вон, друг. Старается. Что-то там кого-то достает, наверное. Лечит дерево. Скорее всего, мы будем его еще слышать здесь не один раз.